Вітаю в прямому ефірі. Дніпропетровського державного програма Відкритий файл. Сьогодні ми плануємо торкнутися відразу двох тем у другій частині програми. Ми поговоримо про підготовку до нового опалювального сезону. До нас у студію завітає перший заступник Дніпропетровського міського голови Анатолій Крупський. І свої запитання ви зможете поставити йому, подзвонивши до нас у студію на прямий ефір за телефоном 794 дев'яносто а зараз ми маємо нагоду поговорити про справи митної служби України, адже саме сьогодні, 25 червня, митники України відзначають своє професійне свято. Окрім того, 1 червня поточного року в дію відшов новий митний кодекс України. Тож про те, яких саме змін зазнало митне законодавство України, зараз у нашому сюжеті. Будь ласка, увага, на екран Українська митниця працює по новому вдосконалений митний кодекс вступив у дію з 1 червня. Там витримані усі євростандарти проходження контролю. Як результат, розв'язали руки бізнесу і сподіваються, в українську скарбницю потечуть зібрані податки. Крім того, підприємцям дозволили оформлювати вантажі у будь-якому митному органі на території України, де брати декларацію вирішуватимуть самі. Ті затрати, які суб'єкти зовнішньої діяльності, несли раніше, які пов'язані з логістичними труднощами, з доставленням товарів. в четко выделенный регион Тобто тепер суб'єкт зовнішньої економічної діяльності сам безпосередньо вибирає те місце де він, де він бажає здійснити митного оформлення. Зменшили перелік дозвільних документів для проходження митного контролю з 65 до 27. і тільки цей пакет паперів має право вимагати інспектор від підприємця. Людський фактор на митниці звели до мінімуму. Відтепер рішення чи перевіряти вантаж чи ні, приймає не інспектор, а винятково спеціальна комп'ютерна програма. Програма відстежує маршрут фури і вагу товару. Якщо комп'ютерний мозок запідозрить контрабанду, тільки тоді інспектор зможе обстежити вантаж. Та й взагалі підприємці і митники тепер зустрічатимуться рідше. Увесь документообіг переводять в електронний вигляд. Сергій Слісаренко на лівобережному посту оформлює по 100-120 декларацій на місяць. Раніше велику теку паперів привозив прямо сюди. Тепер спілкуються із митниками заочно, не виходячи із власного офісу. нас заїжджають на територію поста груз. Мы с офиса отправляем электронном виде декларирования, э, сканировал некоторые документы, отправил, которые подтверждают основном как бы, таможенную стоимость там, декларации, инвойсы. Как бы, и через, не... Ні, котрий період заглянув вето електронне дікларі. Ми можемо що наш груз оформлювався і може виїхати з терміналу. Ми його можемо встрітити тілі до себе на склад. Як результат уся процедура займає лише години зодві На таку систему перейшли 15% відсотків постійних клієнтів лівобережного посту Дніпропетровської митниці. А із травня цього року усі митні дільниці обладнали ще однією інновацією – таким собі електронним митником. Інформаційний термінал приймає тільки флешку із пакетом документів і без зайвих слів перевіряє. туда как в обычный компьютер происходит проверка на вирусы происходит форматологический контроль декларации вот если ошибок никаких нету то нажимается на указатель и декларация автоматически попадает в нашу систему уже в инспектор 2006 если у него никаких там, замечаний по декларации нет его в, 4, в течение 4 часов должны оформить вот и у него фиксируется время от которого начинается отсчет уже пребывания декларации в таможне. На процедуру проходження контролю новий митний кодекс відводить максимум 4 години. Ми повернулися у студію. У нас гостя для того, щоб прокоментувати новий митний кодекс. Начальник митного поста Дніпропетровські ліски Дніпропетровської митниці Андрій Анатолійович Шевцов. Вітаю вас у студії. Добрий, день. пане Андрій, розкажіть, будь ласка, більш детально про нововведення. Що принципово відрізняє новий митний кодекс? Ну, прежде всего, хотелось бы сказать, что новый таможенный кодекс он практически полностью отвечает нормам таможенного законодательства э, Европейского Союза. Э, действительно, как вот сейчас говорилось в сюжете, э, в кодексе сделано э, ряд нововведений, э, которые позволяют говорить о том, что процедура таможенного оформления она упростилась и ускорилась. Э, прежде всего, новый таможенный кодекс э, говорит о том, что э, Груз, досмотр груза, то есть э, направление его на лабораторные исследования и всякие э, еще дополнительные действия с грузом могут проводиться исключительно при срабатывании автоматизированной системы анализа и управления рисками. Система оценивает степень риска, то есть откуда груз поступает, количество, характер груза, э, маршрут его следования и вырабатывает рекомендации для инспектора таможни, э, то есть какие действия с этим грузом проводить. Если э, асаур не подсказывает, что груз нужно досматривать, либо направлять на лабораторное исследование, либо проводить еще какие-то дополнительные действия. А груз оформляется без досмотра. В предыдущем кодексе напрямую такой нормы не было. Такой прямой нормы. Это первое. Также, как вот упоминалось в сюжете, время таможенного оформления сокращено до 4 часов. Такой нормы в предыдущем кодексе также не было. Это значит, что происходит типа, прохожение Я думаю, да. Более того, если раньше, ранее субъекту внешнеэкономической деятельности для того, чтобы провести таможенное оформление в других таможенных органах, необходимо было проходить процедуру получения письма согласования, письма открепления. То есть это, ну, соответственно, подача дополнительных документов, были установлены определенные сроки рассмотрения, а это все время. То сейчас, исходя из скажем так, экономической целесообразности, допустим, ну, если по логистике удобнее предприятие оформиться в другом таможенном органе, а не в том, в котором оно аккредитовано. Новый таможенный кодекс допускает это без предоставления каких-либо дополнительных документов, кроме копии карточки аккредитации по месту государственной регистрации. То есть это тоже значительно, по моему мнению, облегчит жизнь субъектов внешнеэкономической деятельности в плане дополнительных затрат на транспортировку складирование, переупаковку и так далее и тому подобное. Кодекс содержит ряд э, норм, которых, я повторюсь, которых не было. То есть э, введено понятие уполномоченного экономического оператора. Что это такое? Любое предприятие, э, которое соответствует критериям, установленным кодексом, э, может обратиться в таможенный орган по месту регистрации с предоставлением там, определенного комплекта документов, этот комплект он прописан в кодексе, с заявлением о предоставлении ему статуса уполномоченного экономического оператора. Этот статус делится на три вида, то есть три, вида, три уровня доверия, скажем так. Это уровень доверия относительно упрощения таможенных процедур, уровень доверия относительно надежности и безопасности. И третий уровень наивысший, то есть это и упрощение процедур, и надежность, и безопасность. Что дает этот статус? Этот статус для добросовестных предприятий дает ряд льгот по таможенной очистке груза, по таможенному оформлению. Начиная от необходимости предъявления товаров таможенному органу вообще, ну это при высшем уровне доверия, ну и заканчивая тем, что э, при создании условий непосредственно на предприятии для оформления э, на предприятие может приезжать работник таможни и все процедуры проводить непосредственно на месте, что также сократит время э, всех проведения процедур таможенного оформления, ну и в определенной степени, э, я думаю, что сэкономит средства этого предприятия. Но. Насколько бездоганной моя быть история мыть на да, такое предприятие? Предприятие должно быть зарегистрировано в таможенных органах не менее чем три года. Значит, должностные лица предприятия на протяжении этого срока не должны привлекаться по статьям таможенного кодекса, <coughs> которые, скажем так, наиболее если можно так выразиться, тяжелым статьям, то есть это не декларирование, не декларирование своим номинованием, либо перемещение товаров помимо таможенного контроля, либо с сокрытием от таможенного контроля. Значит, не должно быть случаев привлечения должностных лиц предприятий на протяжении этого срока. Значит, ну и, то есть предприятие обязуется предоставлять, давать полный доступ к своей бухгалтерской документации для последующего контроля. Значит, если предприятие все-таки менее трех лет аккредитовано в таможенных органах, просто там процедура проведения проверки, а проверка в любом случае проводится предприятие, прежде чем предоставить статус полномочного экономического оператора, процедура проверки немножко, ну, как бы, больше, более подробный пакет документов, и предприятие подписывает согласие о том, что оно будет Подвергнута документальной проверке на протяжении э, ближайших 12 месяцев с момента получения такого статуса. Вот. Если предприятие три года зарегистрировано, там проведение документальных проверок определено в течение 30 месяцев. Угу. Вот. Вообще, что касается документальных проверок, хотелось бы отметить, что э, новый таможенный кодекс, вот он э, в связи с упрощением таможенных процедур непосредственно в период э, проведения таможенного оформления. Он делает упор на так называемый пост-аудит. То есть э, Что это в, в новом кодексе четко прописаны процедуры проведения документальных проверок предприятий после проведения процедур таможенного оформления. Предприятия подвергаются проверкам не чаще, чем раз в 12 месяцев. И это, ну, чтобы неправильно меня не, не поняли, это не тотальные проверки инициация проверок она ну, то есть имеет определенные факторы да? то есть для принятия решения о проведении проверки для этого должны быть какие то причины ну, причины эти ну, в, в принципе они в кодексе перечислены да? то есть начиная от каких либо правонарушений либо получения информации от других правоохранительных органов а, о том что на предприятии есть определенное нарушение либо подозрения на эти нарушения либо получение информации от таможенных или других правоохранительных органов иностранных государств, откуда импортируются товары. Ну, то есть существует целая процедура принятия решения для проведения документальной проверки предприятия. Ну, причем хотелось бы отметить, что предостеречь, скажем так, возможных правонарушителей о том, что ответственность по, по нарушению таможенных правил. А на Зараз ми повернемося до цього питання. Зараз ми можемо ознайомитися з думкою експертів щодо нового митного кодексу України. Будь ласка, рубрика цитати. Макс Альєр, представник МВФ в Україні. Фонд бачить і визнає ті істотні досягнення, які були зроблені в Україні. Як ми розуміємо, новий митний кодекс має бути значно більш ефективним ніж той, з яким країна працювала раніше. Хорхе Зукоський, президент Американської торгової палати. Двострокова співпраця між експертним співтовариством та українськими законодавцями дозволили новому митному кодексу стати принциповим кроком вперед для України завдяки більш прозорому спрощенню процедури митного оформлення товарів шляхом скорочення кількості документів, необхідних для митного оформлення. Дерев'янко, виконавчий директор Європейської бізнес асоціації. Бізнес побачив у новому митному кодексі посилення санкцій за порушення митних правил і процедур, особливо враховуючи неадекватність застосування штрафів та конфіскації одночасно. У цілому можу сказати, що поки великих змін у зв'язку з митним кодексом не відбулося. Очевидно, що бізнес і митниця пристосовуються до нових умов. Денис Лук'янець, юрист. У новому митному кодексі існують можливості для додаткового контролю, перевірок, тиску та корупції, що не дозволить наблизитись до тих порядків та процедур митного оформлення та митного контролю, що практикуються, зокрема, в країнах Європейського Союзу, співпраця з якими є пріоритетним напрямком зовнішньої політики України. Павло Пашко радник голови Державної митної служби України. Колишній заступник голови ДМСУ. Цей кодекс треба дочищати. З точки зору спрощення він прийнятий добре, а з точки зору держави погано. І завдасть державі тільки збитки. Ось така точка зору пане Андрію. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, в цілому. мнения экспертов, они касались, то есть они разные точки зрения высказывают, но я могу, мое глубокое убеждение, что оценивать, насколько хорош, либо недостаточно хорош этот кодекс, можно будет только со временем. То есть мы ну, то есть сейчас поработаем с этим кодексом, будет видно, где, может быть, действительно есть недостатки. И я думаю, что законодатель достаточно быстро отреагирует на эти недостатки. Опять же в цитатах э, говорится о, ну, по мнению эксперта, неадекватности применения одновременно и штрафа и конфискации в некоторых статьях. Обращаю внимание, что э, такая, такие санкции предусмотрены исключительно статьями, статьями, э, ну скажем так, где правонарушения э, ранее карались, то есть до 17 января этого года, ну, они были предусмотрены в уголовном законодательстве, то есть карались уголовным наказанием. 17 января ну, вступил в силу закон, который декриминализовал эти статьи и э, осталась только административная ответственность по этим статьям. Но вполне логично, по моему мнению, что э, санкции настолько жесткие. Допустим, статьи 482 и 483 таможенного кодекса это перемещение товаров помимо таможенного контроля, либо перемещение с, с сокрытием таможенного контроля. Они предусматривают действительно достаточно жесткие санкции, 100%, штраф 100% стоимости товаров и конфискация этих товаров. И при совершении э, правонарушения по одной из этих статей вторично, теми же самыми лицами, не имея значения, в какой период времени, э, значит, санкции ужесточаются э, по штрафу в два раза, то есть 200% стоимости, и также конфискация товаров. Дело в том, что в данной ситуации нужно понимать, что э, это наиболее, скажем так, серьезное правонарушение. Почему? Потому что помимо таможенного контроля, то есть вне места расположения таможенного органа, либо вне места его работы, можно ввести все, что угодно. То есть начиная от некачественных товаров, которые э, могут попасть на, на полки и нанести вред здоровью, ну и заканчивая, скажем так, товарами, которые во всем цивилизованном мире вообще запрещены к перемещению. Поэтому санкции, вот, ну, они такие вот серьезные. Однако, можно законодательством новым, новым таможенным кодексом, введено понятие компромисса. Что такое компромисс? В случае, если предприятие, допустим, <coughs> совершило правонарушение неумышленно, а по неосторожности, ну, административное законодательство предусматривает, что необязательно действия могут быть умышленными, они могут быть совершены по неосторожности предприятие может быть освобождено от административной ответственности. При этом заключается письменно мировое соглашение между таможенным органом и предприятием. И предприятие обязано в течение 30 дней после заключения такого мирового соглашения уплатить размер штрафа, предусмотренный санкцией статьей, добровольно в государственный бюджет, а также передать товары, которые являлись непосредственным предметом правонарушения, в доход государства. То есть разместить их в таможенный режим, отказ в пользу государства. Если же товары, допустим, некачественные, либо там по каким-то другим причинам невозможно будет государству их реализовать, эти товары размещаются в режим уничтожения. Ну, то есть в любом случае они не попадают к конечному потребителю, если они не соответствуют каким-либо требованиям. То есть для этого есть и целиком принять неумовы. Да. Тобто в цьому случае должностные лица предприятия не вважається к адміністративної ответственности, ну і соответственно репутація предприятия остається кристально чиста. Відповідно до нового кодексу змінилася кількість документів необхідних для митного оформлення, їх стало менше, їх залишилось всього три. А, що це за документи? Розкажіть, будь ласка, трошки про них. А, ну, да, Тому ж законодавством предусмотрено. Для декларирования товаров подача грузовой таможенной декларации, декларации таможенной стоимости и непосредственно финансового документа, инвойс ну, либо счет фактура. Однако я хочу обратить внимание э, лиц, скажем так, заинтересованных в этой информации, что 53 статьей таможенного кодекса установлен перечень документов, э, которые являются подтверждением таможенной стоимости товара. Поскольку таможенная стоимость является базой налогообложения и э, в принципе, учитывая, что таможенные органы выполняют также и фискальную функцию, не только правоохранительную, этому придается большое значение. Поэтому в 53-й статье есть также перечень документов, которые подтверждают таможенную стоимость. Эти документы они идут как дополнение к декларации таможенной стоимости. Если же эти документы, комплект не полный этих документов, то есть по каким-то причинам декларант не в состоянии их предоставить, либо эти документы несут в себе противоречивые сведения. Значит, в третьей, статье 53, в третьей части 53 статьи приведен перечень дополнительных документов, которые могут являться под, ну, документами, подтверждающими таможенную стоимость. Что означает, что декларант может вызначить самостоятельно мытную вартость? Как это? Декларант, действительно, кодексом предусмотрено, что таможенную стоимость определяет декларант декларант заявляет таможенную стоимость как в грузовой таможенной декларации, так и в случаях, предусмотренных кодексом, таможенная стоимость декларируется в декларации таможенной стоимости, где приводятся числовые значения составляющих таможенной стоимости. То есть, как известно, таможенная стоимость – это стоимость товара, которая уплачена либо подлежит уплате, на момент пересечения границы. И она имеет ряд своих составляющих. То есть это и транспортные расходы, это страховка, это затраты э, всякого рода брокерские посреднические услуги, это затраты на хранение, упаковку, переупаковку, ну и так далее. Там ну, достаточно полный перечень в кодексе. Враховуючи, что а. сегодня у вас профессиональное свято, не хотелось бы вдаваться в такие подробности и вы нагоду приветствовать своих коллег. Коллегам я хочу пожелать э, здоровья, счастья, любви и успехов в трудовых свершениях. Спасибо. А зараз до привітання митної служби України долучиться мешканці Дніпропетровська, будь ласка, соцопитування. Ну, хочу поздравить сотрудников таможенной службы с их профессиональным праздником. Хочу им пожелать успехов в их трудном деле. Ну, не знаю личного счастья. Поздравляем с праздником, желаем им хорошей работы на таможне, удовлетворения работой своей и семейного благополучия. Дорогие таможенники, поздравляю вас с праздником. Желаю вам здоровья и чтобы у вас шла хорошо учеба и поменьше было дел плохих. Достойно нести свою службу. И удачи им, чтобы не было ничего плохого у них в жизни. Здоровья, счастья. Удачи на работе. Пусть у них будет спокойно и хорошо. Ми знову у студії в другій частині нашої програми. Ми поговоримо про підготовку до нового опалювального сезону. У нас у студії перший заступник Дніпропетровського міського голови Анатолій Федорович Крупський. Вітаю вас. Добрий вечір. Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете ставити свої запитання, зателефонувавши нам за номером 794-53-36. Чекаємо на ваші запитання. Анатолий Федорович, давайте начнем, наверное, с того, что поднимем писемки о предыдущем сезону сезоне. Как прошел опаливательный сезон 2011-2012? Ну, прежде всего, хочу сказать, что в мае месяце буквально э, недавно мы рассмотрели итоги отопительного сезона прошедшего, э, посмотрели те проблемные вопросы, которые необходимо нам в первую очередь учесть, то есть те э, Вопросы, которые возникали в процессе прохождения отопительного сезона и немножко э, отрицательно сказывались на качестве подачи теплоносителя, обеспечение наших потребителей горячего водоснабжения. Все это легло в основу тех мероприятий, которые сегодня начаты, приняты к реализации в текущем э, подготовительном периоде на, на наступающий отопительный сезон. В каких самых районах Непропотровска были проблемы с теплопостачением? Ну, я не хочу выделять отдельно те районы которые были самые проблемные в целом хочу сказать что э, уже на протяжении и отопительного сезона 2009 2010 и 2010 2011 года и прошедший отопительный сезон мы практически вот последние три отопительных сезона, Стабильно входим в начало отопительного сезона, то есть практически с 1 октября мы подаем теплоноситель на наши бюджетные организации, это в первую очередь школы, детские и дошкольные учреждения, и параллельно начинаем подачу теплоносителя на жилой фонд. В, в прошлом отопительном сезоне аналогично, в течение пяти дней был начат отопительный сезон. К сожалению, проблемы, которые возникали, они характерны и имели место. Прежде всего, это состыковка наших жилищных организаций с коммунальниками, с теплоснабжающими организациями в отношении разбалансировки систем теплоснабжения в жилых домах. Многие жители, которые по тем или иным причинам отсутствовали, а проживают на девятых этажах, то есть за система систем, не в полной мере, можно сказать, дала нам возможность в своевременно начать отопительный сезон в целом по городу Нитровску. Но это те случаи, которые единичны. Так в целом котельное оборудование было подготовлено. Мы обеспечены были природным газом в полном объеме для того, чтобы начать отопительный сезон. И, естественно, до 20 октября практично всі котельні були в роботі і ми подали теплоноситель на жилой фонд. А зараз ми зможемо ознайомитися з думкою Дніпропетровців. Як вони почувалися минулого опалювального сезону? Будь ласка, рубрика соцопитування. Отвратительно. Не соответствує плата їхні. В этом году, в принципе, неплохо было, потому что мы даже не ощутили холода. Показания счетчика у нас приходит девочка, ответственная снимает. Значит, температура превышала даже 110-120. Ну вот, видно в сети в самой. Поэтому сказать, что сильно холодно, не могу сказать. Довольно. Топи хорошо, отлично топи. Прекрасно. В принципе, особых не было. Холодно было, когда холодно на улице. Когда на улице было тепло, у нас было тепло. Это да нормально. Ну, градусов 20, наверное, 21. Довольно. 22-24. В этом году был нормальный отопительный сезон. Ни не было, ни пугали нас, что газ перекроют. Жалоб никаких. И в квартире, мы в этом районе живем, у нас тепло было всю зиму. Как бачите, ну, целком позитивная тенденция. Можете что сказать? Ну, приятно, конечно, слышать то, что люди положительно оценивают прохождение отопительного сезона. Я хочу, присоединившись к их мнению, сказать огромное спасибо всем работникам тепловых предприятий, жилищных организаций, которые слаженно сработали для того, чтобы своевременно подать теплоносители, естественно, обеспечить ту температуру, которая требуется по санитарным нормам. С другой стороны, хочу сказать, что это Достается не просто Проблем возникает очень много. И как при подготовке к отопительному сезону, так и в процессе отопительного сезона. Их мы смотрим в разрезе каждого конкретного случая сбоя подачи тепла и намечаем конкретные мероприятия для того, чтобы максимально уйти от того, чтобы жилой дом или даже квартира, отдельная стоящая в доме, могла быть без отопления. А теплопостачанням у Дніпропетровську займається чотири теплопостачальні компанії. Можете охарактеризувати, як вони працюють, чи на якусь можливо більше нарікань якась краще працює? Да, действительно, у нас четыре предприятия коммунальные, которые обеспечивают подачу тепла на жилой фонд. Два из них предприятия – это городские тепловые сети и коммунальные предприятия теплоэнергии, которые непосредственно обеспечивают и выработку теплоносителя, и подачу его на жилой фонд. И два предприятия – это Комэнергосервис и Теплотранс, которые покупают теплоноситель Первый от э, ТЭС Южного машиностроительного завода и транспортирует их через наши коммунальные сети на жилой фонд. Второй коммунальный от Приднепровской станции по левому берегу транспортирует тепловую энергию и также обеспечивает теплоснабжение э, жителей Левобережного массива. Э, хочу сказать, что практически на сегодняшний день все они э, по итогам отопительного сезона получили довольно-таки, я сказал, твердую удовлетворительную оценку. Э, в за прошедший отопительный сезон. На заседании исполкома каждый из руководителей, отчитавшись, назвал проблемные вопросы, которые необходимо в первую очередь решить. А основной проблемный вопрос это связан с техническим состоянием наших инженерных сетей, то есть тепловые трассы. Те, которые сегодня поставляют теплоноситель от теплопунктов до жилого дома, естественно, требуют капитальных многих ремонтов, текущих ремонтов и, конечно, защитили финансовых ресурсов. Поэтому выделять кого-то в передовике я не хочу. С другой стороны, я считаю, что они слаженно сегодня сработали и каждый на своем месте обеспечил выполнение своих функций. Че есть, напиши, проблема мне, Делянка, до де потребной на хайна э, коммуникации? Да, действительно, у нас на сегодняшний день, к сожалению, мы... В целом э, при подготовке к отопительному сезону э, меняем э, где-то около 10% от того, что положено тепловых сетей. К сожалению, недостаточность э, в финансовом ресурсе, а вот даже по тепловым сетям городским, которые сегодня максимально обеспечивают теплоснабжение города Днепропетровска, э, предприятие имеет возможность где-то в пределах около 40 миллионов времени э, своих ресурсов и потратить на то, чтобы заменить котельное оборудование, подготовить тепловые сети. Этого, конечно, что же недостаточно. До Сейчас мы моему телефону звонок. Алло, слушаем о вас. Алло. Добрый день. Доброго. вечера. Самарский район, улица Ладожская, дом 3. У нас маленький двухэтажный дом, а оплата за тепло слишком высокая. Мы не можем установить счетчик тепла, потому что это очень дорого. Есть ли какие-то дотации? Может, как-то может в этом местной власти помочь. Куда нам обратиться, чтобы установить счетчик тепла? Чтобы это было не так, как, допустим, в девятиэтажном доме людям это как бы. Получается нормально по цене, но для двухэтажного дома.